Все задаются вопросом, когда же мигрирующее на север стадо слонов вернется в свою привычную среду обитания. Эта неожиданная встреча – уникальный шанс узнать больше о незваных гостях. Слоны были замечены в горах недалеко от деревни. Местные жители и сотрудники профильных ведомств очень взволнованы этим событием. Но Шэн Циньчжун сохраняет спокойствие. Он работает со слонами уже 30 лет и сам называет себя их добрым соседом. Однако теперь он специалист командного пункта на месте событий, а это большая ответственность. Когда слоны отдыхают, Шэн Циньчжун отправляется в путь. Исследуя помет слонов, можно многое узнать об их физическом состоянии. Когда Шэн Циньчжун и его группа стали приближаться к слонам, они встретили дозорных, которые находятся ближе всех к мигрирующему на север стаду. Кроме того, дозорным необходимо предупреждать местных жителей об опасности. Местные работники раньше видели слонов лишь в зоопарках. Пониманием привычек и повадок слонов они обязаны именно таким экспертам, как Шэн Циньчжун. Любая работа на местности очень важна для Шэн Циньчжуна. Только лишь совместив практику и многолетний опыт изучения слонов, он может предоставить командному штабу полезную информацию. По словам Шэн Циньчжуна, сейчас он помогает слонам вернуться в их родные места, меньше блуждать по извилистым тропам и по возможности избегать конфликтов с людьми. Именно поэтому Шэн Циньчжун на вес золота ценит возможность понаблюдать за поведением слонов и изучить следы их жизнедеятельности. Современный мониторинг с близкого расстояния позволяет нам буквально следовать за слонами по пятам и узнавать все больше об этих удивительных животных.